Добрый день, друзья! Вы смотрите Dream Car, меня зовут Вадим, и сегодня у нас будет необычный выпуск, потому что, как правило, мы дорабатываем и показываем вам доработки нашего проектного Civic. Но сегодня настал черед Porsche, и в этой серии вы узнаете, как сделать невероятно быстрый автомобиль еще быстрее. Мы прошили его при помощи тюб-тюнинга от наших партнеров из АПР, Соединенные Штаты Америки. И сейчас вы узнаете, как этот автомобиль ускоряется в стоковом состоянии и как он это делает прошитый. Кроме того, мы же кольцевики, поэтому мы привезли этот Porsche на Чайку, где мы точно знаем, как едет заводская машина, а сегодня попробуем побить этот рекорд на уже подготовленной. Поехали! Итак, начнем с базовых вопросов. Зачем кто-то будет лезть в блок управления двигателем вашего автомобиля, чтобы что-то там настроить? Ведь у завода-производителя есть огромный штат инженеров, которые это уже сделали. Неужели какой-то тюнинг-ателье или там гаражный специалист может сделать это лучше, чем большущий завод? И как бы это ни парадоксально звучало, но это правда. Ведь в современном мире автопроизводители очень сильно зажаты рамками норм. Норм по выбросам СО2, норм по уровню выхлопа. Каждый автопроизводитель имеет гарантийные обязательства перед своими покупателями. Ну и, конечно, маркетинг. Маркетинг никто не отменял. Для того, чтобы каждый из вас точно понял, о чем идет речь, рассмотрим конкретный пример. Предположим, у производителя X есть 3-литровый мотор с 2 турбинами, который потенциально имеет пиковую мощность в 500 лошадиных сил. Предположим. Но с конвейера в реальном мире он выйдет, скорее всего, с мощностью 300-350 лошадиных сил. И вот почему. Первое. Нормы по выбросам вредных выхлопных газов. Каждый из автопроизводителей должен соответствовать нормам Евро-6, например. И это заставляет каждого автопроизводителя использовать катализаторы, следить за расходом топлива и так далее. Все это, конечно, приводит к уменьшению мощности мотора, о котором мы говорим. Пусть в нашем примере это будет 10%. И тогда из пиковых 500 теоретически достижимых остается уже 450. Двигаемся дальше. Каждый автопроизводитель сегодня дает гарантию на свои машины, и это нормально. Но для того, чтобы поддерживать такую гарантию, нужно быть уверенным в том, что мотор за срок гарантийного обслуживания не выйдет из строя. И, конечно же, чем более нагружен мотор, чем ближе он к своему потенциальному максимуму по мощности, тем более вероятна поломка. Соответственно, что делают автопроизводители? Они искусственно снижают пиковую мощность для того, чтобы сделать ресурс мотора чуть более долгим. И в нашем примере это может быть те же 10%. Соответственно, в моторе осталось уже не 450, а 400 лошадиных сил. А еще так очень часто бывает, что маркетологи компаний-производителей искусственно разводят разные модели по разным ценовым нишам. Ну, классический пример — это, например, ВАГ-группа, да? И мы понимаем, что Шкода Фабия не может быть мощнее, чем Гольф, а Гольф не может быть мощнее, чем А3, например, Audi. И поэтому машины с идентичными механическими моторами имеют по факту разную мощность. Это зависит только от настройки. А еще, конечно же, каждый автопроизводитель учитывает тонкости, например, климата страны, в которой будет продаваться машина, или среднего качества топлива, корректируя для этого программу управления двигателем и делая машину еще менее мощной, чем она могла бы быть. В общем, причин, почему автопроизводители искусственно занижают показатели мощности своих машин, может быть много.
Но кто из нас, автовладельцев, не хотел бы ездить на немножко более мощной машине и иметь запас под своей правой ногой? Конечно, каждый. И тут нам на помощь приходит чип-тюнинг, как самый простой, самый быстрый, самый, наверное, безопасный метод увеличения мощности. В каких ситуациях чип-тюнинг делать не стоит? Первое. Если вы хотите сохранить полную заводскую гарантию на свой автомобиль. Потому что в ситуации, когда дилер столкнется с гарантийным случаем и узнает каким-то образом, что вы меняли прошивку двигателя или блока управления двигателя, то, скорее всего, в этом гарантийном ремонте дилер вам откажет и будет полностью прав. Второе. Чип-тюнингом не стоит заниматься, если вы не уверены в качестве топлива. Даже скорее в стабильности качества этого топлива. Если вы заправляетесь всегда на разных заправках и не знаете, насколько хорош тот или иной бензин, не стоит прошивать машину. Далее, вы осознаете, когда делаете чип-тюнинг, что следить за техническим состоянием и производить обслуживание автомобиля придется чаще. Например, масло рекомендуется менять в 2 раза чаще, чем заводской интервал. Если в книжке написано 15 тысяч, меняйте раз в 5-7 тысяч. Ну и самое главное, помните, что не бывает бесплатного увеличения мощности. Бывает только увеличение мощности за счет сокращения ресурса тех или иных узлов и агрегатов. К тому же вы должны понимать, что если у вас атмосферный мотор, то при помощи чип-тюнинга удастся увеличить его мощность буквально на 5-7, может быть 10% в идеальных условиях. Поэтому чип-тюнинг как явление скорее актуален только для наддувных моторов. Там прирост мощности может составить до 40 и даже 50% от заводских параметров. Итак, прежде чем рассказать вам, почему я выбрал прошивку от американской компании APR, я хотел бы поделиться с вами своими знаниями о том, какие, в принципе, виды чип-тюнинга существуют. Спасибо, друзья, я знал, что вы оцените. Первый, самый простой и при этом самый ненадежный способ – это так называемые обманки. MAF-эмуляторы, которые присылают на мозги вашей машины неправильные показатели датчиков, заставляя работать в ненормальном режиме вашу машину, добавляя ей при этом мощности, но при этом ресурс сокращается грандиозно. Второй способ гораздо более затратный как по времени, так и по финансам. Это так называемые онлайн-прошивки, когда для вашей машины создается специальная программа на динамометрическом стенде. Она обкатывается, вы видите показатели прироста мощности, но при этом день-два на это нужно потратить, и стоит это достаточно больших денег. И третий вариант, который я выбрал для своей машины, это заливка в ваш блок управления двигателя уже готовой прошивки от какого-то известного производителя. В моем случае это компания APR из Соединенных Штатов. Почему я выбрал именно этот вид чип-тюнинга? Первое, это просто и быстро. К диагностическому разъему вашего автомобиля подключается специальное оборудование, через которое загружается программное обеспечение, позволяющее раскрыть потенциал машины еще больше. Второе. Если вы используете прошивки от компаний с мировым именем, какими есть ребята из APR, вы можете быть уверенными в том, что они максимально все оттестировали не только на динамометрических стендах, но и в реальных условиях. Ребята не только по прямой тестируют машину, не только на стенде, они выезжают на трек, они гоняют машины в разных погодных условиях, в разных дорожных ситуациях, снимают при этом логи, используют разное топливо. И это позволяет сделать прошивку максимально универсальной. К тому же
у АПР, и это, насколько я знаю, единственная компания в мире, которая предоставляет подобные услуги, есть прошивки с гарантией. В Соединенных Штатах Америки вы можете выбрать как просто прошивку без гарантии, так и пакет прошивки с гарантией на год, 2 и 3, и при этом вы полностью уверены в том, что даже если что-то происходит с мотором или коробкой вашего автомобиля, ребята несут за это ответственность. Вот настолько они уверены в том продукте, который делают. А еще АПР делают прошивки под разные виды топлива. И в моем случае для Porsche 911 это аж 4 разных прошивки. Под 95-й бензин, под 98-й, под 104-й и под спиртовое топливо Е85, которого в нашей стране, к сожалению, достойного нет, но самые высокие показатели отдачи мотора именно на спиртовом топливе. Я всегда в повседневной жизни и на треке езжу на 98-м либо 100-м бензине. Именно поэтому я выбрал прошивку под 98-й бензин, и обещанная прибавка в мощности почти в 100 лошадиных сил и 220 ньютонов крутящего момента. Впечатляющие цифры для и так не медленной машины. Для чистоты эксперимента мы хотели замерить машину в стоковом состоянии и на диностенде, а потом после прошивки. Но, к сожалению, так сложились обстоятельства, что Porsche настолько умный, что когда заезжает на диностенд и у него крутятся только задние колеса, а машина при этом стоит на месте, он включает аварийный режим, говорит, машина на самом деле не двигается, и поэтому показать что-то выше 4000 оборотов на первой передаче я не могу. Porsche, как обычно, все непросто. Машина, по ходу, видит, что передние колеса у нее не крутятся. Мы пытаемся переключать передачи только с подключенным задним на диностенд. И машина все глушит. Ищем сейчас, какой предохранитель выключить или что переключить, чтобы все получилось. Поэтому по части объективных замеров у нас будут показатели в разгоне 0-100, 100-200 и 402 метра у автомобиля до прошивки в стоковом состоянии и уже после прошивки АПР. А еще из объективных цифр у нас будут данные, показанные этой машиной и этим пилотом на автодроме «Чайка» в Киеве и в Полтаве на картодроме «Лтава». И мы посмотрим, насколько машина ускоряется не только по прямой после прошивки, но и начинает показывать более лучшие времена на гоночном треке. Буквально 5 минут назад я завершил свою первую тренировочную квалификационную сессию на автомобиле уже с прошивкой. И что я вам хочу сказать, это на самом деле невероятно. Я думал, что машина и так быстрая, но то, что она делает сейчас, это просто страшно. Мои точки торможения были смещены метров на 40, наверное, после длинных прямых. Потому что, когда ты едешь, а на спидометре уже 210-215 км в час, ты не думаешь о том, чтобы правильно проехать дальше траекторию, ты думаешь о том, чтобы остаться внутри трека. И теперь по машине, в принципе, я уже понимаю, что есть вопросы некоторые по тормозам, потому что одно дело тормозить со скорости 195 км в час, и совершенно другое. Поверьте, там геометрическая прогрессия,
нагрузки на тормоза, когда я торможу с 215. Поэтому я думаю, что, забегая вперед, это не последняя доработка Porsche, и мы будем его строить, чтобы показывать еще более впечатляющие времена на треках в Украине и не только. Откровенно говоря, перед тем, как сделать чип-тюнинг, я лично немного волновался. Потому что все мы знаем, что чип-тюнинг дает достаточно большой прирост на турбированных машинах в мощности, а соответственно в разгоне и во времени квотера, и во всем том, что машина делает на прямых колесах. Но для нас этого мало. Этот автомобиль предназначен для того, чтобы ездить на треках, где есть повороты. И как поведет себя коробка, как будет работать мотор, не изменится ли его эластичность, как будет работать педаль газа, будет ли мне комфортно, я до конца, до последнего, до предыдущей сессии не знал. Но всем тем, кто так же, как я, сомневается, делать ли чип-тюнинг или нет, я хочу сказать, что если вы его делаете у ребят, которые знают, что они делают, а наши партнеры из АПР именно такие, они прошивку для этой машины писали более чем полгода, потому что они добавляли датчики, они выгоняли машину на трек, они ездили сами, они давали ее в руки профессиональных пилотов. И именно это позволило им сделать программу такой, чтобы потенциал Porsche на треке не то чтобы не уменьшить, а даже увеличить. Спасибо им большое за это. И я думаю, что сегодня все те доработки, которые мы сделали, помогут мне забрать кубки и выиграть в этом сезоне. Что ж, друзья, только что вы видели мой анборд на Carrera, уже прошитой после чип-тюнинга. И что я вам хочу сказать? Это действительно работает. Причем это работает не только по прямой, хотя и в этом мы убедились, но и на гоночном треке это тоже работает. Это тоже позволяет снимать время. Причем время, я вам скажу, снимается достаточно значительно. У меня совершенно закончилась резина на переднем правом колесе. И тем не менее, каждый круг я ехал чуть быстрее, чем раньше. Я улучшил свое время практически на секунду, благодаря тому, что мы сделали чип-тюнинг. Более того, скорости на всех участках, где я открываю газ, увеличились. Мы смотрели телеметрию. Я думаю, что вы сейчас увидите ее на своих экранах. Посмотри, где я тормозить начинаю. Ты тормозишь вот здесь. Первое яйцо. Я торможу вот здесь. Видишь, где я торможу? Не, ну ход, конечно, так может на повороте посмотри. 102 в яйце первом. Стой, стой.
Смотри, здесь более-менее, здесь можно чуть-чуть быстрее, вот здесь ты очень перетормаживаешь. Да. Вот, Мне очень страшно. Километров 10 еще в час добавляй. И посмотри, у тебя зрительский 104, когда ты едешь 124 там, как правило. Поэтому давай, соберись. Мне очень непривычно, пока, понял, нужно все сдвинуть. Открытие получается такое же, но перед тем, как тебе нужно тормозить на привычной точке торможения, у тебя такая скорость, что страшно нахер, и ты ее отодвигаешь сразу на 20 метров, тормозишь там, понимаешь, что в принципе она замедляется, и дальше начинаешь ехать. Вылазь! Вылазь, чувак! Я тебя поздравляю, вообще красавчик. Еще немножко. 50? У меня показалось 49,99. Ну ты там, наверное, вообще пищал, да? Немножко было, да. Ну, так это, блин, на мишке, чувак. Представь, что будет на нормальной резине. Я нахрен не понимаю, что происходит вообще. Я еду, мимо. Я очень концентрируюсь на том, что, типа, чувак, тачка супер мощная, давай сделаем так, чтобы ты выходил как можно раньше. Вот забей на все, вход в поворот, до поворота, перетормози, что угодно делай, но выходи из него так, чтобы ты, открылся сразу. В каждом отрезке, где есть ускорение, это ускорение увеличилось. Да, нужно раньше тормозить, да, нужно смещать точки торможения и немного менять свою траекторию, но задача чип-тюнинга — увеличивать мощность автомобиля, при этом оставляя эластичность и способность управлять автомобилем газом. АПР это удалось. Не зря они проводили столько тестов, не зря они столько времени потратили и сил для того, чтобы создать эту прошивку. Поэтому, подводя итог, я могу сказать, что Dream Car в лице меня лично максимально рекомендует все продукты АПР, потому что подход у ребят правильный. Они делают машины не просто быстрыми по прямой, они делают машины еще быстрее на треке. С вами был Вадим и вся команда Dream Car. Подписывайтесь, оставайтесь с нами. И это не последняя доработка нашего Porsche. Мне очень понравилось улучшать и без того быстрый автомобиль. Конечно, не улыбайся на видео, ебать. Ты не улыбайся на 1600 баксов, ты заебал. Ладно, еще один зуб покажу. Все, Женя, давай, поехали. Ебать, давай улыбайся на 1600 баксов, ты заебал. А ты же представитель АПР сейчас Да сидишь. ебать, давай, я сфоткаю мотошкутер насать, как человек, который, блядь, вот видишь, вот так видно, нахуй, у тебя ПР подает. Артем, проси меня, стой такой синий, блядь. Все, поехали.